Ну что, всем привет, друзья. Вот решил заехать на мойку. Тут, как обычно, все занято. Сказали подъехать чуть позже. Вообще, я хотел посмотреть. У меня что-то стал глушитель косо висеть и постукивать иногда. Я так предполагаю, это порвалась одна из подушек. И покажу, как можно решить проблему замка багажника. Бывает такая ситуация, что в мороз багажник, если откроешь его, то потом трудно закрыть. Как бы хлопаешь, и раза с четвертого он закроется. В общем, обсудим эти все проблемы. Сейчас едем на яму где-нибудь, найду сейчас яму и посмотрим, что же там с глушителем. Ну все, погнали. Так, ну вот я подъехал на яму, не знаю, сейчас пойду посмотрю, что-то снега много. Я поди снегом уже завалило. Так, в общем, глушитель вот так вот висит. Видим косо. Думаю, что одна из подушек, видать, порвалась. Так, что у нас тут? О, все засыпало снегом. Еще кто-то масло менял. Все в масле. Наверное, сейчас задом заеду. Да, так и сделаем сейчас. Да уж, вот и заехал задом. Слегка промахнулся. Что-то вывесилось немножко. Ну, сейчас будем выезжать. Плотничком сели. Получилось, что одна из колей посередине. Ну все, в общем, заехал я на яму, немножко тут поюлозил, побуксовал. Пойдем глянем, что там с глушителем с этим. В общем, зря я вообще заехал на эту яму. Снега много. Так. Так, что у нас тут? Так, ну эта подушка целая. Туда дальше вперед мы не пройдем. Так. И вот получается, глушитель вот так вот долбит вот об эту балку. Иногда он стучит. В чем прикол? Подушки все целые. Его почему-то наискосок надо дорабатывать все. Здесь бы еще где-нибудь повешать, как бы, опору, подушку какую-нибудь глушителя дополнительную. Так, ну подушки целые, значит дело не в этом. Вот из-за этого гофру и рвет у нас. С того, что постоянно наискосок ее давит.
И меня это тоже не обошло, гофру порвало. Ладно, друзья, в общем, сейчас в этой яме я ничего не сделаю. Пойдемте сейчас посмотрим, как решить проблему с замком багажника. Так, в общем, что мы тут имеем? А имеем мы то, что елки, неудобно. Получается, вот этот механизм у нас, видать, с завода какой-то густой смазкой смазан. Вот у меня тоже было так пару раз, когда мороз сильный. Ну как сильный? Когда более минус 10, в общем, он замерзает. И у нас что получается? Вот это, там есть фиксатор такой, когда мы закрываем багажник, он защелкивается. В общем, как-то вот так вот. Вот сейчас он срабатывает. Он на пружинке там, этот фиксатор. А когда мороз, это, в общем, пружинка замерзает в этой смазке густой и не дает зафиксировать вот этот язычок. Нам что нужно сделать? В общем, по идее надо все это вытереть, вот это вот, всю эту смазку и какой-нибудь нормальной смазать. Но на время можно решить эту проблему простым способом. Так, вот сейчас видим, все, срабатывает замок. Защелка. У нас фиксатор это защелкивается. Когда нажимаем на кнопку, он ее оттягивает, и она отскакивает. В общем, что нужно сделать? Взять силикон. Так, вот взяли мы силикон, в общем. И вот эти вот все места нам надо обработать. Хорошо пробрызгать силиконом. Что-то плохо фокусируется. Вот сюда брызгаем, внутри. С этой стороны также. И изнутри также брызгаем. За счет этого смазка смягчается. И уже в мороз замерзать она не будет. В общем, как-то вот так вот. А по идее лучше это все дело промыть и смазать качественной смазкой, которая как к низким температурам устойчива. В общем, вот такая вот проблема. Ну все, друзья, поехал я на мойку мыть машину. Уже позвонили, сказали, что свободно. Всем пока, удачи, еще увидимся.